А мы благодарны всем, кто в этот э, святой для нас праздник День Победы 9 мая. Несмотря на угрозы и нападения радикалов, защитил ветеранов и пришел вместе с нами многотысячная колонна ради мира и единства в нашей стране. Оппозиционный блок благодарит всех, кто по, э, перед Днем Победы принял участие в программах по благоустройству памятных мест Великой Отечественной войны. Марши Победы и другие торжественные мероприятия проходили во всех городах районах Днепропетровской области. Но нападения радикалов произошли только в Днепре. И это еще раз доказывает, что за организацией нападений членами права радикальной организации С-14 на у участников празднования стоят мэр Днепропетровска Борис Филатов, народный депутат Андрей Денисенко. Важно помнить, что финансируется эта группа из городского бюджета Днепра. Объясню как. Ребята задавали вопрос. Часть из них устроены в непонятную для всех депутатов и горожан организацию «Муниципальная полиция». Какая полиция, какой муниципал, непонятно. Это фактически частная армия господина Филатова. Многие ее члены трудоустроены в этом предприятии. Последующие поджоги в этот день, это месяц за 9 мая. Тоже отвлекусь. Вы понимаете, что офис оппозиционного блока находится в жилом доме. И те, кто его подпалил, рисковали не только имуществом оппозиционного блока и нашими жизнями, а жизнями 12- или 15-этажного дома, который густо заселен людьми. Помним, что в результате нападения радикалов 9 мая 2017 года на 20-тысячную колонну Марша Победы в Днепре пострадали 6 работников правоохранительных органов, около 20 человек с колонны и несколько ветеранов. Это тоже провокация, которую сделал Филата в городе. И нападали не только на нашу колонну. Перед этим на социалистов, на афганцев, на всех, кто проходил, одни и те же люди системно нападали на одних и тех же будем так говорить, одних тех же людей, которые хотели почтить память 9 мая. Многие в Украине за ее рубежом шокированы резонансными событиями, которые произошли в Днепре после 9 мая. Власть объявила войну правам и свободам, установив политические репрессии против представителей и сторонников оппозиционного блока. Мэр Филатов выставил на улицу из офисов и горы э, общественной организации ветеранов Великой Отечественной войны и афганцев. Ветераны Говорят, что это целенаправленная травля с целью уничтожить общественные организации, которые занимаются вопросами обеспечения защиты социальных отношений ветеранов. Также хочу обратиться э, ко всем депутатам. Вот то, что происходит на балконе, открытые угрозы э, праворадикалов депутатам целой фракции, это не совсем нормально. И то, что сейчас и в дальнейшем будет происходить в этом зале, будет донесено всем послам всех европейских стран, в том числе США, чтобы все понимали, что сейчас происходит в Украине. Ну, это может быть смешно, но тем не менее работа эта будет проведена. О том, что приходят люди и дают на депутатов, угрожать депутатам Верховной Рады, расправа и так далее. И также хочу обратиться к руководителю полиции новому, относиться к моему сейчас выступлению, как к заявлению о том, что конкретно мне С-14 угрожала в зале расправой. И это будет мое депутатское обращение первое к новому руководителю. И экзамен на то, пройдет ли он его или нет. Спасибо.